За что рыбаки так любят рыбалку? Дело совсем не только в рыбе. Рыбалка – это возможность остановиться и вырваться из постоянной спешки. Раннее утро, туман над водой, тишина, которую не найдешь в городе. Ты ждешь поклевку и в этот момент забываешь обо всем. Рыбалка учит терпению и спокойствию, дает время подумать и почувствовать себя частью природы. А когда клюет, это чистый азарт и радость. Вот за это рыбаки и любят рыбалку.